Ходи, сталкер. Для таких, как ты, у меня всегда есть кое-что интересное. Мясо такое. Не тот уже хабар. Здоровый, чтоб прям не свертела. Скворчащий, сочный. Ах, вот мне за хабаром сегодня плестись. Что у них совсем совести нет? Сейчас бы дома оказаться. В гамачке. За неделю подошвы. Да с книжкой толковой. Вот дерьмо-то, а. День коту под хвост катится. Ничего, нормально. Ни хабара, никакого приварка. Не зря же тут вон сколько мне за хабаром сегодня плестись. Да. Сейчас бы с дома оказаться. Хуже не бывает. В гамачке. Да с книжкой толковой. Пить как охота. Настроение хуже не бывает. Сейчас холодного. Да чтоб в нос шибал. А колбасу и батон на нынче хреновую, кстати, делать. Ну, точно, вот ведь как грустно все выходит. Одни как разбойничали, так и разбойничают. Другие то ли нас от зоны, то ли зону от нас охраняют. Вот всегда бы такая пруха была. Это если прикинуть... Ага, точно. 3-4 таких похода, как вчера. Да если бы еще хабар не хуже. И все. Завязывай с зоной нахрен. Ага. Ни хабара, никакого приварка. А колбасу и батоны нынче хреновые стали делать. Не тот уже хабар пошел. Не тот. Неужто завязывать пора? Кусок бы мяса такой. Здорово. Колбасу и батоны нынче хреново. Здорово, меченый. Сочный. Эх, вот всегда бы такая пруха была. Это если вот дерьмо-то, а. Ага, день коту точно под хвост катится. 3-4 таких. Ни хабара, никакого приварка. Да если бы еще хабар не хуже. И все. Завязывай с зоной новичков нынче, что собак нерезанных. Вот дерьмо-то, а. Лучше стариков. День коту под хвост катится. Ни хабара, никакого приварка. И никого на горизонте. Вот и ладушки. Вот и хорошо. Пожрать бы чего хорошего. Так ведь нету. Пить как охота. Эх, вас вот сейчас всегда холодного бы такая пруха была. Да чтоб в нос шибал. Проходи, не задерживайся. Эй, сталкер, есть работа для хорошего стрелка. Подходи, если интересно, или вали. Что? Защитить человечество. Здорово, брат. Следит урод. Ну, ничего. Здорово. Следит урод. Ну ничего, недолго тебе там сидеть осталось.
Да, вот она, работа. Проходи, не задерживайся. Подходи, сталкер. Для таких, как ты, у меня всегда есть кое-что интересное. Чего хорошего. Так ведь нету. Ага, точно. 3-4 таких похода, как вчера. Да если бы еще хабар... Ага. Завязываю с зоной нахрен. Вот дерьмо-то, а. День коту под хвост катится. Ни хабара, никакого приварка. Так ведь нету. А все-таки накоплю я на свой домик, чтобы речки и лес рядом. И не радиации тебе, ни тварей, ни сволочей разных. Пожрать бы чего хорошего. Так ведь нету. А все-таки накоплю я на свой домик, чтобы речки и лес рядом. И не радиации тебе. Тебе сюда нельзя! Вот это как медом помазал! Прощай уже! Молодец! Музыкант из тебя. Еще тот. Разбивались тут в стае. Ну точно звери по цвету шкуры.
Одни как разбойничали, так и разбойничали. Внимание! Обнаружен убийца! Приказ всем, кто на... Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Beep, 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 beep.
Чего стоишь, сталкер? Хочешь пройти, иди сюда. Говорить будем. Нет, вали отсюда по-хорошему. Чего стоишь, сталкер? Хочешь пройти, иди сюда. Говорить будем. Нет, вали отсюда по-хорошему. В гамачке, да с книжкой толково.
Чего заскучали, мужики? Thank you.
Иди своей дорогой, сталкер. Проходи, не задерживайся. Прорвемся. Четыре таких похода.
Тебе сюда нельзя. Для таких, как да ты, если бы еще хабар не хуже. И все. Завязываю с зоной нахрен. Кусок бы мяса такой здоровый, чтоб прям свертела. Скворчащий, сочный. Ничего. Да. Вот ведь как грустно все. Не зря же я тут вон сколько неба копчу. И я, и друганы мои прорвемся. Опять сапожищи хреновые подсунули. Что у них совсем совести нет у этих? За неделю подошве коплык. Позбивались тут в стаи. Ну, точно звери по цвету шкуры. Одни как разбойничали, так и разбойничают. Другие то ли нас от зоны, то ли зону от нас охраняют. Солдаты, блин, тоже. Человека им шлепнуть, что высморкаться. Не учатся ничему некоторые и учиться не хотят. Кино американского насмотрелись или крышу срывают от жадности. Ты ему про аномалии, он тебе про хабар. Да ни о чем бабок думать не хотят, кроме бабок. Пока кишки по веткам не разбросает. Да, настроение хуже не бывает. Пожрать бы чего хорошего, так ведь нету. А все-таки накоплю я на свой домик. Ахахаха, да. Вот ведь как грустно все выходит. И ни радиации тебе, ни тварей, ни сволочей разных. А все-таки накоплю я на свой домик, чтобы речки и лес рядом. Вот дерьмо-то, а? Тебе. День коту под хвост катится. Ни сволочи. Ни хабара, никакого приварка. Пить как охота. Квасу б сейчас холодного. Да чтоб в нос шибал. Кусок бы мяса такой. И что же надо выжигать, прям свертела. А все-таки накоплю на свой домик. Или брешь в речке. И лес рядом. И не радиации тебе. Ни тварей, ни сволочей разных. Да, настроение... Вот дерьмо-то, а! День коту под хвост катится. Ни хабара, никакого приварка. Опять сапожищи хреновые подсунули. Что у них, совсем совести нету у этих... За неделю подошве гоплык. Что собак нерезанных. И все они лучше стариков знают. А колбасу и батоны нынче хреновые стали делать. А все-таки не учатся ничему некоторые и учиться не хотят. Речки. Кино американского насмотрелись или крышу срывают от жадности. Тебе. Ты ну, ему про аномалии, он тебе про хабар. И ни о чем думать не хотят, кроме бабок. Пока кишки по веткам не разбросает. Да, вот ведь как грустно все выходит. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок. Пожрать бы чего хорошего. По веткам не так ведь нету. То ли зону от нас охраняют. Солдаты, блин, тоже. Человека им шлет, на что высмотрится. Подбивались, как в стае. Но точно звери по цвету шкуры. Одни как разбойничали, так и разбойничают. Другие то ли нас от зоны, то ли зону от нас охраняют. Солдаты, блин, тоже. Человека им шлет, на что высмотрится.
Вот дерьмо. Нет, от судьбы точно никуда не скроешься. Что на роду написано, так оно и будет. Да, настроение хуже не бывает. Не учатся ничему некоторые и учиться не хотят. Кино американского насмотрелись или крышу срывает от жадности. Ты ему про аномалии, он тебе про хабар. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок. Пока кишки по веткам не разбросают. Учиться не хотят. Кино американского насмотрелись или крышу срывает от жадности. Ты ему про аномалии, он тебе про хабар. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок. Пока кишки по веткам не разбросают. Прожил хорошего. Не зря же я тут вон сколько неба копчу. Не тормози, мужик. И я, и друганы мои. Тебе пригодится. Прорвемся. Нет, от судьбы точно никуда не скроешься. Что на роду написано, так оно и будет. За неделю подошве гоплык. Нет, от судьбы точно не учатся ничему некоторые, учиться не хотят. Мясо такое. Кино американского насмотрелись или крышу срывает от жадности. Ты ему про аномалии, он тебе про хабар. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок. Пока кишки по веткам не разбросает. А все-таки накоплю я на свой домик. Вот дерьмо-то, а. Чтобы речки. День коту под хвост катится. Колбасу и батоны нынче хренера. Никакого приварка. Ни тварей, ни сволочей разных. Эх, вот всегда бы такая пруха была. Это если прикинуть. Ага, точно. 3-4 таких похода, как вот вчера. Вот дерьмо-то, а? Да если бы еще день хабар не скатится. И все. Завязываем с зоной нахрен. Ничего. Не задерживайся. Thank you.
Опасные мутанты, анархисты и бандиты не останутся победоносной поступью идущей на помощь мирным гражданам всей планеты. Что делать? Что делать? Не знаю, что делать. Не стреляйте! Пожалуйста! Меня зажи...
Mm-hmm.